Новый наш диванчик. Ника. У Ники тоже есть диванчик. Вот. Но она любит спать. Теперь на нашем, на новеньком. Вот этом вот. Свежепривезенном. Ну давай, это давай. Тебя задвигается, да, никак? Ты вниз опускай ее. О, вот так. Ни хрена себе. И вперед толкай. Как хорошо быть начальником. Слушай, начальники эти складывают. Ну, видишь, какая. Вдруг меня не будет, вот я помру, я еще что-нибудь. Вот такой диванчик прибыл к нам ночью вчера. Так. Диванчик прибыл с вечерней лошадью. И вот такой у нас утренний пейзаж через новое окно. Новенькое окошечко. Новенькое, абсолютно. Во. Было старенькое, теперь новенькое. Осталось только вот теперь шторы поменять. Короче, обновляемся. Обновляемся. Ти-ди-дин-дин. И коты. Это Никин друг. Такой посмотрел, говорит, сам дурак. Привет, кот! Не узнают. Вот такая у нас теперь стояночка для нашего пепелаца. Угу. Хватит ходить с телефоном, давай. Ну, интересно. У Ники вот свой уголочек тут. Такая сидит, наблюдает за всем, но ночью все равно переберется на диван к нам. Да, Ника? Да. Хитрая собака. Так, пакет. Вот такой погром у нас тут в квартире. Называется ремонт. Ти-ди-ди-дим, Филлипс. Ти-ди-ди-дим, новая кошка. Короче, обживаемся.